Вечер добрый. Вопрос по такой стойке. Ну, не то, что прям по такой, по любым стойкам и вообще моментам. А, стойка для микрофона. Что там? Виджим. Вот. И через месяц использования вот она работает, в принципе, вот все окей, да, гнется, да? Тихонько. Только, как говорится, есть нюанс. Когда как-то открыл, чтобы показать, что тут смазки я нормально насыпал. Тут она и так была чуть-чуть. Я думал, в этом проблема, что она плохо смазана. Вот. Попшикал спреем, который типа как силиконизированный, универсальный против скрипов и так далее. Не помогло. Купил такую смазку, не помогло. Вот в чем проблема, собственно. Когда я это затягиваю, дело. Нихера себе затянул. О. Да. Чуть-чуть сильнее затянул. Ну, это еще цветочки, потому что я... О. Это пиздец. Записываю я, как видно, вот такую же самую стойку. Сейчас просто, чтобы видео не херить. Вот это... Не буду таким заниматься. Полностью, когда туго затянуть вот этот, все четко, плавно ходит. Этот тоже ходил, но через месяц перестал. Раз кто знает, что с этим делать. Если жидкий спрей не помог, ни сюда, ни сюда, ни сюда, блядь, даже никуда. Что с этим дерьмом делать? Какие-то, может, есть идеи, не знаю, что это может быть скрипеть. Ну, вроде как здесь скрипит в колене. А что скрипит, то есть щель, ну не щель, это как бы такой как фас, он если сейчас. Да, вот у него такой размер сейчас. Вот я сейчас начну откручивать. Блять. Видно, что он становится толще, да? Он ходит как бы. Я сюда тоже побрызгал спреем силиконизированным. Ни хера не помогает. Смазкой густой тоже помазал, ни хера не помогает. Вот какой-то такой вопрос у меня, что делать.